В особняке в Бристоле царила тишина. Просторные залы с мраморными потолками и тяжелыми бархатными шторами, картины в золоченых рамах, антикварная мебель — все говорило о богатстве и власти хозяина. Здесь каждое эхо шагов тонуло в холодной роскоши, и лишь редкий шорох напоминал, что в доме кто-то живет. У подножия массивной дубовой лестницы на ковре, мягком, но безжалостно холодном, лежала юная горничная Эмили. 19 лет — возраст, когда жизнь еще только начинает раскрываться, но ее тело уже носило в себе другую жизнь. Изнуренная бесконечной работой, обессиленная, она рухнула прямо на пол, не имея сил даже поднять руки, чтобы смягчить падение. Когда хозяин особняка, 40-летний бизнесмен Оливер, неожиданно вернулся домой раньше обычного, первое, что он увидел в тени лестницы, это неподвижную фигуру девушки. Ее волосы рассыпались по ковру, лицо побледнело, дыхание было редким и прерывистым. Величие дома, столь привычное и монументальное, вдруг показалось ему пустым декора М. Здесь, в сердце богатства, лежала почти безжизненная служанка, та самая, которую он привык не замечать. Округлившийся живот говорил о том, что она была не одна. Мысль об этом пробила привычную броню равнодушия. Он, человек, привыкший распоряжаться судьбами других в кабинетах и на переговорах, не заметил того, что происходило под его собственной крышей. Стыд накрыл его неожиданно и остро, словно кто-то сорвал маску с лица. Эмили застонала, ее тело содрогнулось в коротком спазме, дыхание стало резким и учащенным. Оливер в тот же миг понял — начались роды. Паника сдавила горло, но в следующее мгновение уступила место действию. Он позвал на помощь, поднял хрупкое тело девушки на руки, почувствовал его неожиданную легкость и одновременно тяжесть ее бремени. Широкие двери особняка захлопнулись за его спиной, и вскоре скорая увезла их в ночь. В больнице свет ламп казался бездушным и холодным, но в этом свете была надежда. Эмили исчезла за дверью родильного отделения, а Оливер остался один в длинном коридоре, пахнущем дезинфекцией. Часы тикали, и каждая минута тянулась мучительно медленно. Он сидел, потом вставал, снова садился, чувствуя, как впервые за многие годы его жизнь вышла из-под контроля. Наконец врачи сообщили, Эмили родила девочку. Когда его впустили в палату, он увидел Эмили, бледную, обессиленную, но живую. На ее груди покоился сверток. Крошечные пальцы малыша двигались неуверенно, а тихий плач едва слышался под шорохами больничного воздуха. Оливер подошел ближе и осторожно протянул руку. Едва заметное, но удивительно крепкое движение маленькой ладошки обхватило его палец, словно закрепив невидимую связь. В тот миг все его прошлое, холодные сделки, пустые залы особняка, бесконечная гонка за прибылью потеряла смысл. Перед ним были две жизни, хрупкие и настоящие, нуждающиеся в защите. Он понял, что отныне не деньги и власть определяют его путь. Эмили назвала дочь Хоуп, и это имя стало не только символом новой жизни, но и поворотной точкой для Оливера. Впервые за много лет он почувствовал, что в его руках не контракты и бумаги, а судьба. И вместе с Хоуп в его жизнь вошло то, чего ему всегда не хватало — смысл и способность меняться. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.